Опять снимаю колесо, решил переобуться, блядь. Опять на том же месте, хули. Тут фонарь ночью было, пока менял, уже рассвет. Так как память срать ходит, он себе написал: передняя левая. Протектор за 3 года подстирывается, и колеса приходится менять местами. Ну, казалось бы, поставил колесо. Думал, чуть-чуть здесь болты не дотянул. Как бы так. Вот что это? Опять, блядь. Что за хуйня с этим сараем, блядь, нужной? Как вот определить, что тут, блядь, стучит? Неужели опять вот эта тяга рулевая, блядь, наебнулся наконечник? Или это не он? Короче, что может вот туда, если вверх-вниз? На том колесе такого нету. А вот если вот так, то так нету звуков. Когда вот так делаешь, так нету. Когда вот так, стучит. Что за хуйня? Я уже колесо подтянул. Думал, блядь, не закрутил. В нем причина. А нет. То, блядь, не поленился. Домкрат там поднял на той стороне. Там все нормально, никаких звуков нет. И опять это, блядь, левая сторона. У меня уже психоз с этим сараем. Он меня заебал, нахуй. Опять что-то, блядь, произошло. Суппорта точно не они. Потому что я только смотрел, они жестко зафиксированы и не ходят. Куда там смотреть, блядь? Что там гремит? Кто-нибудь знает, нет? Что это за звуки могут быть такие? От чего? От шаровой, либо наконечник? Блять, уже колесо вывернул. Заебал. Шрус, что ли, блядь? Что-то туда-сюда ходит. Это вообще нормально, не? Может, это он, блядь? Может, здесь ступится, нахуй? Не до конца подтянуто. Это, конечно, не кореша мне делали. Вообще левые. Потому что у корешей, блядь, место было занято на 3 дня, блядь, вперед. Сука, надо к ним съездить. Попробовать протянуть. Может, это он? Зря, наверное, тягу менял. Может, это что-то и долбило, вот эта херетень, блядь. А я думал, это тяга мертвая. Сейчас колесо отпущу, проверю, будет долбить или нет. Так-то, конечно, не долбит нихуя. Колесо отпущено. Ага. Так, а с той стороны? С той стороны хуй подлезешь, да? Блять, на колесо вывернуть попробовать.
Ну что, пробуем тут. Блять, здесь не ходит. Здесь не ходит, сука. Неужели шрус, блять, новый? Что-то не так. Ну, попробую съездить. Ступицу протянуть. Может, поможет. Блять, неудобно же нихуя. А здесь ходит. Чудеса. Ну что, остается, блядь, только съездить. А может и не. Дело не в этом, блядь. Ну, короче, заебало мне вот эти вот приключения. Ну и, конечно, как-то мнение экспертов. Будьте добры.